Доброе утро, прекрасный и чудесный мир. Как часто мы смотрим на него под разным углом, воспринимая декорации нашей жизни через призму обусловленной действительности наших четырех стен, новых обоев или же смен декораций. Сама жизнь проводит нас по пути исследования и открывает знаками глубокий путь проведения духа, как в этом символе стилизованного галактического щита Федерации, который в простонародье уже стали называть Инлакеш, дает глубокие знаки проведений в осознании ключевых фрагментов и таких вот древних археологических знамений. Сегодняшний день открывает для нас новую главу, новую 13-дневку, и через портал галактической активации запускает волну духа. Там, где связь, коммуникация и дыхание способствуют развеиванию мельтешащих мыслей в виде логического внутреннего диалога, который может быть логичен и противоречив. С этим важно работать, поскольку майя считали, что в ветре живут злые духи. Под этим они и подразумевали как раз-таки мельтешение мыслей, внутренний диалог, который логичен, но противоречив, может запутать человека и увести его не туда. Суть волны и портала галактической активации в удвоенном запасе психической энергии, там, где у нас начинается новая гептада, смирение, очищающее медитацию. После интенсивных 13 дней прошлой Луны, где мы очищали плазму крови для того, чтобы наша душа могла интегрироваться в наше тело, сейчас наступает мужской принцип проведения на протяжении всех этих 13 дней, который будет открывать в нас грани того самого духа до 27-го, до 26-го включительно, где далее мы вознесемся через синего орла ввысь. 11-й Виналь, как поднимаясь ввысь, рассеивая облака сомнений, открыл 11 числа новую главу из 20 дней в нашей жизни. И после следующего дня полнолуния мы сейчас плавненько из него выходим, начиная как раз-таки волну времени соединения с духом. Таким образом, если посмотреть на картинки в таком ракурсе, вот этот день белого ветра, вот он портал галактической активации 3 двойки, и вот она 13-дневка, которая будет вести нас до следующей волны синего орла. Напоминаю, что мы находимся в зеленом замке очарования, там, где происходит синхронизация человека с тем, что он простроил через энергию Земли, затем очищаясь через воду, затем через двор магии произошло преобразование, и затем произошло созревание через желтый замок, каждый раз по 52 дня. И сейчас мы уже находимся 14-й день в завершающем замке 52-дневки, где матрица синхронизируется с человеком и запускает в пространство синхронизацию всех событий, которые мы создали, начиная вот отсюда. 9-месячный цикл самой сути человека в 365-дневном цикле самой планеты дает возможность нам синхронизироваться с этой жизнью и более гармонично распознавать все знаки проведений. Итак, о чем же это говорит? Это говорит о том, что сегодняшний аналог дня является Красная Земля, а это синхроничность событий, связь и эволюционная суть. Каждый шаг вращает Землю под ногами и открывает для нас глубокое провидение. Антиподом дня является желтый человек. Вот это, я напоминаю, у нас белый ветер, а вот это вот у нас желтый человек. И желтый человек — это про свободную волю, мудрость и влияние. Поскольку сила влияния может быть разрушительна, если, к примеру, мы возьмем спичку и подожжем какой-то из предметов
он сгорит и может испортить весь дом. Но если же мы подпалим в холодный вечерний сырой уикенд костер, то он будет согревающим, и на нем можно приготовить пищу. Таким образом, между духом коммуникации и свободной волей, а также аналоговой энергией эволюции, синхроничной, земельной, где все, что существует на этой земле, обратно в нее и возвращается, выступает синяя буря как разрушитель всего до основания, чтобы начать созидать с новым размахом. И это оккультный учитель вот этой вот как раз таки энергии, между этими энергиями эволюции, где все логично, синхронично, независимо от того, что мы делаем, и той самой свободной воли, которую мы можем направить не туда. И вот синяя буря создает некое торнадо вихревое, как раз таки открывая саму суть духа, саму суть ветра, саму суть вот этой вот энергии связи между разрозненными до этого элементами. И направляет ее с удвоенным запасом психической энергии в сторону целеполагания и формирования объединяющего принципа, привлекающего ресурс на всю волну этой энергии. Напоминаю, что сегодня у нас плазма Дали. Это двойной канал альфа-альфа, состояние глубокого самадхи, коронный центр над головой, куда мы сегодня принимаем новые коды. Мой отец — это внутреннее сознание, я чувствую тепло. Так звучит плазма Дали. Ну а я желаю всем хороших сонастроек, мудрости, любви, радости и счастья, богатства, процветания во всех ваших начинаниях. Ура, ура, ура!